Это показывает, были приняты преступные действия руководством армии, а также не были приняты те действия, которые должны были по закону осуществлены, что привело к окружению и деморализации общества на многие месяцы и ко вторым минским соглашениям. То есть, что конкретно? учтены данные разведки, отсутствие координации в войсках, отсутствие реальных сил резерва и техники, которая была почему-то в Киеве, и масса-масса других вопросов. То же самое было в деле Ил-76, которая была, по-моему, в июне, когда сбили самолет с днепропетровскими десантниками. Я уже говорю не просто свои фантазии или личный опыт, это результаты уголовных дел. То есть по первому делу, по Ил-76, четко определен виновный. Это начальник штаба АТО, который сейчас продолжает давить, по словам экспертов, на них, требуя отказаться от их показаний. Они приходили к нам Комитет и комитет Егора Соболева, антикоррупционный, и просили помочь в этом. Сейчас по Дебальцево примерно та же самая ситуация, те же самые причины. И не учет данных разведки, и отсутствие бетонных укреплений, которые за полгода почему-то не были выстроены, и отсутствие сил необходимых, и дали возможность врагу собрать значительные силы, оголив другие участки, почему-то туда никто не ударил. Если рассматривать всю цепочку, начиная от Славянска, от Крыма, возможно, и заканчивая Донецким аэропортом и Дебальцево, то мы видим, что участвуют в этой цепочке практически одни и те же люди, допускаются или совершаются одни и те же преступления, одни и те же ошибки, что наводит на достаточно серьезные выводы. Поэтому Пока у нас не будет принцип персональной ответственности за принятое решение, возведен во главу угла, у нас эти правильные поражения будут продолжаться. Тем более они покрываются оголтелой пропагандой. Когда все те, кто говорит, хватит подрывать доверие к власти, хватит врать, в то время, когда любой человек может в интернете а, почитать то, что действительно там происходит, а, объявляется сторонником Путина, раскачивателем лодки, истериком, каким-то «все пропало, нас сливают» и так далее – а те люди, которые действительно совершают преступления, они покрываются армией интернетовских ботов и большим количеством бравурных э, самые, телевизионных э, выпусков. Значит, э, я могу сказать четко за те э, дела, в которых я сам участвовал. Вот, например, Широкина. Значит, Широкина, когда была дана команда остановиться, э, Батальон Донбасс, Батальон Азов и часть правого сектора, она продолжила за чистую Широкину и враг просто побежал. Потом эти команды приняли уже такой очень истеричный характер и нас остановили фактически чуть ли не под угрозой там трибуналов и так далее. Действительно была ситуация в Дебальцево, когда на отдельных участках фронта можно было добиться серьезного успеха, но общему плану это не соответствовало, поэтому все это сдерживалось. Я не знаю, действительно ли были на это основания, возможно, военачальники, командующие всей этой операцией, знали чего-то, чего не знаю я, но мы попытались это дело выяснить более подробно. Проводился комитет по вопросам национальной безопасности и обороны, на который были вызваны весь генералитет и командиры из Дебальцева. Мы под вот с Тарасом Пастухом, это бывший разведчик 128-й бригады, который принимал участие тоже в этих событиях, виделись с этими людьми как на поле боя, в штабах, так и в этом комитете. На все вопросы практически мы не получили ответа. Имеется в виду вопросы, касаемые руководителя генерального штаба. Он уехал в Абу-Даби в этот момент. Значит, вопросы были такие, почему, например, президенту сообщили, что Лобвинова и Углегорск взят нашими войсками? Кто это сообщил? Выясняется, что никто не сообщал. То есть, очевидно, где-то это на этапе уже верхушки произошла изменение информации. Почему не построены оборонительные сооружения? Ну, нам не дали эскалаторов. Это на полном серьезе. А с января Верховная Рада выделила в бюджет очень большие суммы на строительство этих сооружений. И сейчас они строятся буквально из-под палки только по некоторым направлениям. Вопрос, почему, например, не было достаточных сил. Ведь даже теоретически те альбомы, которые нам раздали, по описанию операции, там было видно, что в случае стягивания значительных сил мы не удержим Плацдарм, у нас более 200-тысячная 200 армия, и получается, что у нас не хватило там нескольких тысяч человек. У нас батальон Донбасс невозможно было отвести, а там всего было 150 человек, потому что не было резервов. На вопрос почему, почему мы добились того, что враг превышал нашу численность 7 раз, ну, где-то мычание, где-то молчание. Поэтому, к сожалению, это вопрос не быстрый. Это вопрос не совсем находится в депутатских наших полномочиях. Мы их стараемся преодолевать, превышать, потому что нам не все равно. Но я вам хочу подтвердить, что да, в случае, если войска получили бы команду в отдельных эпизодах более активно себя вести, ситуация повернулась бы гораздо по-другому. Это действительно правда. А можете назвати прізвище того, хто зупинив наступ Азова, Донбасу і правого сектора на Новоазовськ? Я, Ново що... а... Я знаю, що танк був один у Новоазовську вже тоді. Ні, ні, це було на і там да. був тільки Азов. Я говорю про ситуацію, яка возникла кілька тижнів назад, яка касалась исключительно поселка Широкіно. Ні, це тод... у них тоді наступ був, коли Дебальцево, знаю, коли дебацев и и там кто зупинил цей наступ кто призываешь имя по баке то кто, кто зупинив? Э, то что вы говорите произошло во время дебальцева тогда батальон донбасс находился в дебальцево и это касаемо исключительно батальона азов у меня полка азов и я говорил не про это наступление я говорил про наступление про зачистку широкина которая состоялась через месяц после этого и э, касалось освобождения именно самого Широкиного. Если мы говорим про эту ситуацию, то командующий сектор. Значит, если мы говорим про ситуацию с Новоазовском, это нужно обращаться в Бутин Азов, мы тогда были на другом секторе фронта. Практически у каждого приказа есть свое имя, фамилия, отчество, но я думаю, что каждый военный начальник, отдавший этот приказ, объяснит, что приказ пришел сверху. То есть это... А сверху мы поговорить не можем, потому что оно в Абудуби, либо еще где-то. Чи покращився стан материального забезпечення?